Всем привет, ребята! Сегодня мы Лизу с Жоржем будем собирать на море. У Лизы есть вот такой вот зелененький рюкзачочек. В него мы сложим книжечки. У них где вот такие вот книжечки с собой. Лизе мы берем вот такую вот футболочку. Жоржу вот такой вот комбинезончик. Потом берем вкусняшки. Из игрушек мы берем вот такие вот две пружинки. А какую плюшевую игрушку возьмет Лиза, мы с вами решим в телеграм-канале. Так что заходите и подписывайтесь.